будет. Я потом, где будет потише, расскажу, что и как. Пока только смотрите, море, камбала, которое не будет, которое еще не клюет. Первый дуплет. Маленький, но есть. Но есть. Лещ. Это филе подлещика. Ну и классика креветка. И вареная, и не вареная. Разное мы тут одеваем. Ну, тут один крючок пустой. Или села, или сбила. Этого мы не узнаем.
Это уже нормальный съедобный размер такой. А? Так и сидим. Походишь, обход делаешь, минут 10 сидишь, 15. Можно было бы сидеть больше, но выносит берег, на берег выносит груз и травы много. Волна-то все-таки хорошая и ветер сильный. Хотя бывает еще и страшнее. Тут это такой средний. Можно ловить. Ну что ж, я сижу уже на берегу. Можно так, чуть-чуть. Тут можно не кричать за машиной. Ветер, конечно, дует. Но здесь я смогу вам рассказать, что и как. Ну, во-первых, покажу, что рыбалка на море – это опасная для жизни вещь. Смотрите, моя кепка. Это моя голова, да. Разбил голову. Разбил голову чем? Вот таким вот грузиком. Правда, 100-граммовым. Я бросал. А там, на том фидере у меня леска уже, ну, шнур стоит, наверное, минимум пару лет. И, очевидно, какой-то, ну, где-то поврежденный. И он в воздухе порвался. И этот груз мне точно по башке. Травма. Ну вот, вот мой улов. Ну, не очень он большой. Тут, ну, может 2,5-3 килограмма камбалки. Почищу, нам на семью будет очень хорошо, очень вкусненько. Будем жарить. Но я в основном или жарят, или коптят. В основном коптят, конечно, но жареная она тоже очень-очень хорошая. Размер, даже скажу, что хороший съедобный размер. Да? В среднем она такая 150-300 грамм, это классика. Ну и бывает иногда до 700 грамм, но это уже редко. Значит, я сегодня ловил фидерами. Можно ловить сюрфовыми удилищами, можно ловить разными телескопами, там 150-200 грамм тестом. Но у меня фидера от 100, 130, 150 грамм. Две катушки со шнуром, две с монофилом. Там, где было шнур какой-то, Самов ловил перед этим 0,18 шнур, идеально. 0,18 шнур, 150 грамм
удилище фидерное идеально, просто идеально. Бросает, никаких проблем, там ничего не оборвал, там все работает. Ну еще там, где монофил был 0,27, свежий, 150, тоже удилище, тоже все отлично, просто монофилом при таком ветре кинуть труднее и ближе. Не всегда надо далеко кидать, но здесь проблема. По сегодняшнему дню особо далеко не кинуть, так что все нормально. Но там, где был 0,14 шнур и старенький, ну маловато. И тут у меня 0,25 монофил. Ну, то есть пришлось ловить довольно-таки близко. Довольно-таки близко. Кидать без силы. Ну, одним словом, не готов был. Не готов. Системы. Вот тут уже я снял по 3 крючка системы. Груза очень разные. Но вот то, что я вам этот показывал, да. Тогда вот такой вот. Ну, вот классика. Доночная классика. И есть, конечно, еще и вот такие вот. Эти держатся очень хорошо. Потом, если зацеп, тогда они просто вот так. Тынкш. Ну вот, чтобы вот это так повернулись, эти проволоки, надо довольно-таки толстая леска. Если толстой лески нет, то кирдык получается. Вариации насчет лесок очень-очень... Так, подождите. Ну, вариаций насчет систем очень много. Вот такая вот. Один из вариантов. Это привлекает все. И эта работа иногда работает. Эти все блестки, все эти кембрики и всякая хрень работает. А так, в принципе, классические системы продаются готовые. Основные, ну сейчас вот покажу. Вот такие вот системы продаются. 4-й крючок, 3 крючка. Все, ну, безумно просто. И стоит тоже довольно-таки честно, по латвийским меркам, честные деньги. Такие системы накупил. Или если не лень, самому навязал сам всякие. Но я тоже люблю вязать системы покупные, а вот поводочки с крючками, там вот всякими бусинка такая, бусинка сякая. Люблю это делать сам, когда нормально собираешься. А сейчас я года 3, наверное, не был на Камбале, и многое чего забылось. Но хочу через сейчас соревнования в течение пару недель закончится. Я с семьей хочу приехать, снять домик. Тут по всему побережью очень много таких гостевые, называются гостевые дома. Ну, маленькие, и кемпинг, и всякие. Ну, ты там за какие-то честные денежки, сутки там 50-70 евро. Со всеми удобствами. Ну, зато ты близко можешь снять. Можешь, ну, да, за 50-70 евро можешь снять этот домик на сутки. Снял с семьей, ты можешь спокойно ловить, семья может отдыхать, потом прийти, выспаться. Не надо, как сейчас, вот 3 часа я вставал сегодня, 2,5 часа ехал, весь день отловил, сейчас буду опять 2,5 часа ехать обратно. Такой, надо кофе напиться, чтобы доехать нормально. Вот. И, ну, такая система, скажем так, ловля может быть не самая интересная, но в то же самое время, ну приятная. Ну, приятная. Вот это нравится. Ну, море просто. Море шумит, море такое, оно успокаивает. Ну, такие вот сделал себе вчера держатели. Алюминиевый уголок, пластмассовые канализационные трубы. Вставляешь, очень легкие. Есть покупные, но это тоже себестоимость не получается самая дешевая, но этих плюс они очень легкие и держатся хорошо. И наточили, отрезал просто правильно, и соответственно получается, что можешь везде в песок воткнуть и отлично держится. Вот так, дорогие мои, покажу вам еще сверху море, и можно переодеваться и собираться.
Всем пока. Встретимся через пару дней.